Добрый вечер. В эфире региональные вести. В студии Лариса Шамаева. Главные события вторника. Язык не исчезнет, пока есть его носители. Гласит известная мудрость. Участники конкурса доказывают, чеченское слово остается острым, глубоким и невероятно живым. В республике стартовал конкурс педагогического мастерства «Знаток чеченского языка». Междисциплинарный диалог. У нас всего в округе 17 отделений, 130 нейрохирургов, и все это мастера своего дела. В Грозном прошла научно-практическая конференция ведущих нейрохирургов и неврологов. Темпы не снижаются. В будущем здесь появится просторный спортивный зал для тренировок спортсменов. Сейчас же мы можем увидеть части вентиляционной системы, монтаж которой будет уже в ближайшее время. В столице продолжается возведение ледового комплекса. Как продвигается стройка, смотрите в нашем выпуске. Жители Грозного сегодня могли лично пожать руку своему руководителю прямо на улице. Рамзан Кадыров отправился в пешую прогулку по центру столицы. Глава республики показал пример близости к людям и одновременно лично проконтролировал порядок в городе. Репортаж Турпалали Тайсумова. В хороший солнечный день всегда полезно отвлечься от ежедневной рутины и выйти на свежий воздух. Рамзан Кадыров совершил пешую прогулку в центре столицы. Направляется он к цветущей сакуре, маршрут которой превратился в приятный квест. Десятки жителей смогли не просто увидеть политика, но и пообщаться и сделать совместное фото. Там можно с вами сфотографировать. Вот, молок лау. Машка, а вот я же. Ну, я, пускай. Чеченская принцесса. ده هيوصل كلاس ده هيطلع هذيك هو أبى بالغوا يقصد أيوه والله مو غيره لا تطلع خديش А можно сфотографироваться с детьми, пожалуйста? Есть. Во время прогулки глава субъекта встретил и муфтия Чеченской республики Сала Хаджи Межиева, с которым тепло пообщался. Рамзану Кадырову не давали и минуты свободного времени. Бесконечный поток желающих сфотографироваться не заканчивался. Среди них целые семьи, классы и преподаватели. في كنهه بشر سبحانه من إله خسنا كراما بالمصطفى من به في الحشر نفتخر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فهو الذي قد آتى رحمة وآتت بحسن أوصافه الآيات والصور صلى عليه إله العرش خالقنا وآله من لواء الحق قادر. Люди благодарили руководителя региона за возможность отдыхать среди такой красоты. Некоторые жители не могли сдержать эмоций. Личная встреча с защитником народа и любимцем жителей – большая радость. Каждый выражает ее по-своему. К
прогулке присоединился заместитель председателя правительства Чеченской Республики, министр субъекта по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Тудаев. Прохожие тепло приветствовали главу и выражали свое восхищение от чуткости Рамзана Кадырова к горю каждого и помощи людям, оказавшимся в трудной жизненной ситуации. Да, с уважением, глубочайшим к вам, знанием. И огромное вам спасибо за то, что наш город самый лучший, самый красивый. И что сейчас мы не беженцы, а к нам приезжают гости. Мы вас очень любим. Спасибо. Не за что. Глава субъекта отметил, что в городе настоящая красота, а все последствия стихийных бедствий, которые накануне коснулись отдельных районов региона, будут обязательно устранены полностью. اسمه سند و حزم سیری درسنا رایش که تاییدی و داد نکه مستش نیش تعدیل و دام و کل حزم فیلم دیزد ایش تو دوی حال سعاش قبل میگوس عجال وزدش ما اوش تجوز على خطوة صافك أو مش على واسنا بركل ديري صلى على البيت وقتوچن دو وقتي دو قدام لا شو Беседа с руководителем региона оставила массу приятных впечатлений, о которых жители рассказали с большой радостью. В этот день люди гуляли целыми семьями, много молодежи, но и старшее поколение также не прочь провести время с пользой для организма. При виде главы субъекта настроение становилось намного лучше. Сегодня у меня была неожиданная счастливая встреча с нашим главой. Я так хотела его давно встретить, поблагодарить его за этот замечательный город и та трагедия, которая случилась в Дагестанской республике, в нашей республике, лишний раз нам продемонстрировала, показала, какой он патриот, что он настоящий нохчи, что он конах. И я искренне выражала свое восхищение, но я волновалась. Иначе нельзя. Я стояла перед героем, я стояла перед легендой. Я стояла перед Рамзаном Ахматовичем Кадыровым, которого я глубоко уважаю. وقال بالجلسين خوش دوت شدالا ويتيشنا السنة دوغ ولا خلصت تسنا ومت قد شقان تحي حوق شو سوا يجر يرسلو هنا يشتانو مخكا الدنيا نتاع مصنع وين مصو دوز وين غلقش حوق سقو الاتوبل دال موكش باش ليلول جو خزم ويت ايش سا باشا سا ويسن سا просто استغول شا جو سم دو ايش سا وين يقع ول ليل شا اشتجي خزا خيته تا ساوي غولقن تا شا تا بوست او شا قيدو ولا شا تعليقي اللي قرخيش اما باتشيدات и что خزхет вынести хылч. Несмотря на определенную занятость, Рамзан Кадыров всегда находит время, чтобы быть ближе к людям и посмотреть воочию, как живет республика. И каждый раз такая миссия завершается взаимными теплыми пожеланиями. Хорошая погода и цветущие растения располагают к выходу на улицу. Чистота и благоухание поднимают настроение. Турпа Лолита Исумов, Моусер Хаджиев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Вести. Чеченская Республика.
На заседании избирательной комиссии Чеченской Республики утвердили перечень и формы документов, предоставляемых кандидатами избирательными объединением в избирком при проведении выборов главы и депутатов парламента 6-го созыва. Это направлено на обеспечение прозрачности избирательного процесса, соблюдение правовых норм и упрощение процесса подачи сведений для участников выборов. Голосование будет проходить в течение 3 дней с 18 по 20 сентября. Практически сегодня мы дали старт работе избирательной комиссии в рамках подготовки к предстоящим выборам «Единый день голосования». Сейчас избирательная комиссия активно включилась в работу подготовки и проведения выборов «Единый день голосования» 2026 года 20 сентября. Лучших знатоков родного языка выберут среди учителей Чеченской Республики. В Грозном дан старт конкурсу, который призван поддержать педагогов, внедряющих инновационные подходы к преподаванию чеченского языка. Мероприятие направлено на повышение престижа родного языка и выявление лучших учителей-филологов региона. Подробнее расскажет Лимда Жамалдинова. В зале 30 педагогов, прошедших строгий отбор на муниципальном уровне и вышедших в финал. Это учителя, для которых родной язык – живая культурная основа, требующая бережного сохранения и развития. Первый этап республиканского конкурса «Лучший учитель чеченского языка» стартует торжественно. ЮНЕСКО организации Олпат Шидиненты Дадоуштолч Метнашуаха Нахчимат Богатюабош Боклазан Баруин Хабуэ Абел Богатюа Нахчимат أدخل مادة خلق وهيك قدويز خلق شيء موت بيزرع شيء موت عالش برع هيك قدويز خلق تعول طعم دمك ده شو جاي كان مصر دويزة شو شيء لاتين هنا دويز خلق واحد كيرتن يوم هاريا بينهم دوزرع ده ما بيحكيني دز دوت عدك كيرت جور كلها ملور وحيغة هولوك فيو. Сегодня конкурсная программа, которая продлится в несколько дней и направлений, начинается с первого испытания – методическая мастерская. Участникам предстоит продемонстрировать не только глубокие знания предмета, но и современные педагогические подходы и адаптировать язык к требованиям времени. Язык – это народ, гласит известная мудрость. Участники конкурса доказывают, чеченское слово остается острым, глубоким и невероятно живым. За кадром большая работа по сохранению национальной идентичности. Чеченский язык, обладающий богатой историей и уникальной структурой, остается важнейшим инструментом культурного наследия. Именно учитель становится связующим звеном между поколениями, тем, кто формирует мировоззрение, уважение к корням, чувство принадлежности к своему народу. Всероссийский этап Российской Федерации почалках осом суюкована цигах кечу эмни метнаш юш болчхайгар гошца осом даласти шуус улан оде бана стох бехкан казани бан лурч бехкан кушар кечал да бана цигах осом юадаласти шпу. Среди участников педагоги с разным опытом, но одинаковой преданности профессии. Раиса Магомадова, посвятившая преподаванию 40 лет, работает в столичной школе номер 48. За ее плечами десятки выпусков учеников, для которых она стала наставником. Для нее конкурс – это возможность передать накопленный опыт и перенять его у других себе. А вот Хамзат Папаев – молодой учитель из школы номер 4 города Урус-Мартан. Он преподает уже 5 лет, но успел заявить о себе не только в образовательной среде. Хамзат известен и как актер. Он исполнял главную роль в фильме «Ях», тем самым через искусство популяризуя родную речь, делая ее ближе и понятнее молодежи.
بيش نقطة مات بيزيتا إتسانيوك عباجيتا وجيجر بابيشلو نقطة مات ألسم خلال بيتسريحة تحقا شلوس شخينها تسانكيل نقطة ديشناش عامدرا شير ديشناش عامدر تعتلوزن كيبش تكنولوجيش ليليش نقطة مات مولد فيلم شيخرا غوتشرا تحقا و كينو شيخر يوز كينو شيخر إتسوما داشتي بابيش Оценивают конкурсантов серьезное жюри. Здесь встречаются опыт и инноваторство. Академическая школа есть современные формы самовыражения. Впереди у участников несколько испытаний, требующие профессионализма и креативности. Лимда Джамалдинова, Алисхан Кацулов, Магомед Тутаков. Вести, Чеченская Республика. Школьникам Грозного помогают выбрать будущую профессию. Профориентационное мероприятие прошло на базе профессионального колледжа ЧГУ имени Ахмата Хаджи Кадырова. Участие в нем приняли учащиеся с 6 по 9 класс из школ столицы региона и ученики аграрных классов. Ребят встретили с развлекательной программой, после разделили их на 3 тематических блока для ознакомительной работы. Также организовали для них экскурсию в лаборатории, где они смогли увидеть все на практике и понять, какие возможности для учебы и карьеры открываются в аграрной сфере. Специалисты отмечают, что ранний выбор профессии помогает школьникам быть более подготовленными и поступить в хорошие вузы. Встреча школьников, чтобы они могли определиться с будущей профессией. Работа направлена на раннюю профессиональную ориентацию, потому что, чтобы девятиклассники могли увидеть, какие реально востребованные профессии на сегодняшний день на рынке труда, чтобы они выстраивали свою образовательную траекторию и последовательно начали готовиться. Также здесь находятся ребята из предпрофильных аграрных классов, которые у нас функционируют в школах города Грозного, чтобы у них была возможность понять, какие перспективы продолжения обучения и профессионального роста в выбранной сфере. Как мы знаем, аграрный сектор – это приоритетное направление для государства в рамках национального проекта «Технологическое обеспечение продовольственной безопасности страны». Грозный на один день стала главной нейрохирургической площадкой СКФУ. В конференции приняли участие врачи со всего Северного Кавказа, а также эксперты из ведущих федеральных клиник. Ключевая повестка – внедрение высокотехнологичной помощи в региональных больницах. Слово Рабиат Гайтиевой. Нейрохирургия сегодня одна из самых важных, высокотехнологичных и сложных отраслей медицины. Именно к этим специалистам обращаются пациенты с сосудистыми патологиями и тяжелыми заболеваниями нервной системы. От их решения зависит жизнь пациентов. Поэтому постоянное обновление знаний – профессиональная необходимость. Именно с этой целью прошла конференция, объединившая неврологов и нейрохирургов всего Северно-Кавказского федерального округа и федерального центра в столице республики. Это масштабное событие организовано при поддержке Минздрава Российской Федерации, Минздрава Чеченской Республики, а также Ассоциации нейрохирургов России и СКФО. Для меня большая честь поприветствовать наших глубоко уважаемых сопредседателей, чье участие придает высочайший научный уровень нашего форума. Огромная вам благодарность, огромное вам спасибо. В условиях последних десятилетий, в условиях высокого травматизма нейрохирургия, конечно, не продвигается и есть еще куда развиваться. Я думаю, эта конференция послужит включением в развитие данной службы в Чеченской Республике. Широкий состав участников, более 100 специалистов, способствовал обмену передовым опытом, обсуждению новейших научных достижений и внедрению прогрессивных методов в клиническую практику. В программе насыщенного дня конференции актуальнейшие темы, такие как развитие и совершенствование технологий, внедрение роботизированной хирургии. О том, как специальность развивается в республике, рассказал главный нештатный нейрохирург ведомства страны Владимир Крылов. 2025 год, прошлый год, был знаменательным для Северо-Кавказского федерального округа, ну и в том числе для Чеченской Республики. Мы сделали наибольшее число операций в целом по округу за последние 15 лет. Это хороший показатель. У нас всего в округе 17 отделений, 130 нейрохирургов, и все это мастера своего дела. Однако медицина – это не просто теория и доклады, но и технологии, которые уже сегодня помогают спасать жизни больных. Прямо при входе внимание участников привлекает стенды ведущих компаний, специализирующихся
сосредоточиться на производстве оборудования и инструментов для нейрохирургических операций при различных патологиях. Мир нейрохирургии – это, так можно назвать, микромир, в котором все инструменты, они достаточно специфические, они тоненькие. Вы видите, очень деликатные рабочие части у них, потому что работа проводится на очень-очень деликатных микроструктурах. На сегодняшний день в Северокавказском округе все чаще пациенты получают сложное лечение на месте, не выезжая в федеральный центр. Более того, регион становится точкой притяжения. Растет так называемый медицинский туризм, когда за качественной и доступной помощью сюда приезжают из других субъектов страны. Мы за последний год увеличили количество хирургических вмешательств на 1200 на население нашего региона. Оно составляет порядка около 8 миллионов взрослого населения. Я вижу, что работа идет очень активно, и результаты лечения есть чем поделиться с нашими приглашенными гостями. Сегодня эта область медицины активно развивается в Чеченской Республике. У наших специалистов есть обширный опыт решения сложнейших клинических задач. К примеру, Лейла Батукаева – врач с более чем 25-летним стажем. Профессию пришла, понимая, насколько остро регион нуждается в квалифицированной неврологической помощи. Сегодня она практикующий специалист и наставник для молодых врачей. Каждый невролог вносит свои коррективы в лечение каждого больного. Особенно важна на своем уровне диспансеризация таких пациентов, раннее выявление, что предотвращает развитие таких осложнений, как инсульты, геморрагические, ишемические, то есть сосудистые катастрофы. Руководство региона традиционно уделяет большое внимание медицине. В республике открываются новые лечебные учреждения, которые оснащены новейшим оборудованием. И, конечно, узконаправленные специалисты постоянно проходят курсы по повышению квалификации в своих отраслях. У нас на сегодняшний день имеется необходимое оборудование для выполнения сложнейших операций. Есть специалисты, которые обучены выполнять сложные операции. В основном все необходимые вмешательства мы выполняем в республике. И бывают редкие случаи, когда приходится направлять пациентов на иногороднее лечение в федеральные центры, а так в основном помощь оказываем на месте. Участники конференции отметили высокий уровень организации мероприятия и теплый прием. Также было выделено, что подобные площадки выстраивают профессиональные связи, которые напрямую влияют на качество медицинской помощи в регионе. Рабиат Гайтиева, Мусир Хаджиев, Магомед Бараханов. Вести, Чеченская Республика. Более 700 участников воспитательного процесса Северокавказского федерального округа объединил форум «Новая философия воспитания». Он состоялся в городе Пятигорске. Инициатором стал Российский детско-юношеский центр при поддержке Министерства просвещения Российской Федерации. В течение 3 дней форум был площадкой общения, обмена опытом и получения новых знаний для советников директоров по воспитанию школ, координаторов проекта «Навигаторы детства», представителей родительского сообщества. Большое внимание было уделено созданию условий для творческой реализации личностного роста обучающихся. Воспитание подрастающего поколения – это главная общенациональная задача, которая находится в особом фокусе внимания нашего президента и Министерства просвещения. Именно поэтому с 2021 года на территории Российской Федерации активно формируется Институт профессиональных наставников в лице советников директоров по воспитанию. Особое внимание в их развитии мы уделяем системе подготовки, и это касается проведения цикла федеральных окружных форумов «Новая философия воспитания». Безусловно, когда мы говорим о системе воспитания, это касается не только педагогических коллективов, в первую очередь родительского сообщества, наших социальных партнеров, органов исполнительной власти, детей. Все эти люди сегодня находятся на этой площадке, и мы уверены, что вместе мы выработаем новое направление развития нашего профессионального сообщества и обязательно будем создавать ту качественную воспитательную среду, где есть место каждому ребенку. Грозно меняется на глазах, и за многими изменениями стоит одна команда. Компания «Элитстрой», один из флагманов строительной отрасли региона, получила национальную премию «Люди года». Социальные объекты, жилые комплексы и оригинальные дизайнерские решения. За 20 лет работы Дини Мадаев и его команда изменили облик целого региона. О достижениях планах Мадина Кураева. Это один из масштабнейших проектов в России. Возводимые объекты впечатляют не только своими размерами, но и оригинальными дизайнерскими решениями. Город преображается с каждым новым зданием, и значительный вклад в это вносит компания Дини Мадаева «Элитстрой». Мы запустили, получается, ТРК «Авангард». Я считаю, это одна из самых лучших тоже локаций у нас. Находится рядом с Пешим бульваром, рядом находится мечеть. На той стороне у нас, получается, парковая зона.
И он является единственным ТРК на родном районе Путина. Каждый проект компании «Элитстрой» реализуется с особым вниманием к деталям. Качество, комфорт и продуманные решения для будущих жильцов остаются в приоритете на всех этапах строительства. Когда начали проектировать дома писателей, мы поняли, что нужно заложить туда уют, чтобы заказчик был доволен. Поэтому мы учли высота потолков, мы заложили хорошие материалы окна, мы заложили хорошие фасадные окна. Все, что нужно в конечном итоге заказчику, мы это предусмотрели и заложили в эти проекты. «Элитстрой» давно зарекомендовала себя на рынке строительства и дизайна. Уже более 20 лет основатель и руководитель Дани Мадаев, который также является помощником главы Чеченской Республики, по вопросам архитектуры и строительства создает уникальные объекты. В их числе социальные, жилые и значимые для региона проекты, а также за ее пределами. Команда компании состоит из высококлассных специалистов своего дела. Коллектив отобран именно годами работы. Они не собраны там каким-то образом. Они вот именно годами отработали, показали себя. Поэтому мы всегда, вот у нас есть очень хорошие специалисты, которые постоянно нами привлекаются, которые постоянно обучают новый коллектив, новый персонал. И также, как я говорил, компания существует более 20 лет. Изначально мы занимаемся VIP-строительством таких премиальных объектов. И как бы все, что мы вот за эти годы мы наработали на таких объектах крупных, мы это сейчас переняли в ЖК. И сейчас здесь весь этот наш ресурс, он применяется в ЖК, в ТРК, вот в этих наших объектах. В этом году «Элитстрой» стала символом инноваций и качества в строительной отрасли России. Компания получила премию «Люди года» в номинации «Прорыв года в строительной отрасли». Данная премия, она, получается, проводится международным журналом RBG при поддержке Торгово-промышленной палаты Российской Федерации. Для нас это огромный стимул. Наша компания себя заявила, получается, и для нас это такой некий аванс, чтобы мы дальше еще с большим усердием работали, развивали нашу компанию. Вручение премии подтвердило, даже в условиях высокой конкуренции и динамичного рынка успех возможен, если есть команда профессионалов, инновационный подход и стремление к совершенству. Офис компании расположен в Гранд Бизнес-парке. Каждый желающий может лично обратиться за информацией, связанной с приобретением жилья и другими вопросами. Специалисты помогут с консультацией и с решением любых возникающих вопросов. «Элитстрой» продолжает создавать пространство, где каждый объект становится частью будущего города. Компания объединяет технологии, дизайн и заботу о людях, превращая масштабные идеи в комфортную реальность. Мадина Кураева, Хусейн Мурдаханов, Ахмед Хизриев. Вести, Чеченская Республика. Талант не знает границ, а возможности есть везде. Дуэт из Чечни доказал это своей победой на престижном всероссийском конкурсе. Братья Зубайраевы покорили сердца звездного жюри фестиваля Игоря Крутого «Добрая волна-2025». О том, как руководство создает условия для юных дарований, в материале нашего корреспондента. Братья Турпал Али и Рахим Зубайраевы, представляющие детскую школу искусств села Толстоюрт Грозненского муниципального района, стали лауреатами финала Всероссийского фестиваля Игоря Крутого «Добрая волна-2025». На гала-концерте дуэт представил хит «Мир нам завидовал» в аранжировке Дечик Пандер. Для них выход на большую сцену уже был огромной победой, а премия больше, чем успех. Толстоюрт, детская школа искусств, две шоу. Толстоюрт, Руахархову, Шишаханю, Аемшоу, Дечик Пандер, It's an instrument, وكال دوحة بيروت نقطة شغل غلا تجا حلقة مستاش شيخ كان أسيس هجم خلوشوي تحقق كزانع شغل خطورة بيرو شيخ صوغة تلاشني. Дома их занятия проходят под руководством опытных наставников. Игра на национальных инструментах дается им очень хорошо. Несмотря на юный возраст, мальчики подают большие надежды. Этот успех – закономерный результат условий, созданный руководством нашего региона. Об этом рассказала директор детской школы искусств Марета Вышегурова. Это огромное достижение, честь для нашей школы, для нашей республики завоевать такие места высокие в таком престижном конкурсе, как «Добрая волна». Хочу поблагодарить главу нашей республики Рамзана Ахматовича
Именно благодаря ему мы достигли такого успеха и процветания. Для каждого жителя, у которого есть мечта, имеются условия для ее осуществления. Стоит только поверить в себя и начать. Выход на большую сцену с национальным инструментом и достойное представление нашего региона подтверждает, что чеченская классика звучит актуально на самом высоком уровне. Турпа, Лолита Исумов, Шамсудин Джабраилов, Вести, Чеченская Республика. Грозный ближе к зимним видам спорта. На стройплощадке ледового комплекса работы идут полным ходом. После открытия здесь смогут тренироваться юные хоккеисты и фигуристы, а также проводиться соревнования всероссийского уровня. Один из ключевых этапов завершен. Специалисты приступили к следующему циклу монтажа и внутренней отделки. Подробнее о строительных работах в нашем следующем сюжете. Активно продолжается строительство ледового комплекса площадью около 15 тысяч квадратных метров в столице региона. Трехэтажный объект станет многофункциональной площадкой для тренировок, соревнований и массовых мероприятий. Проект даст новый импульс развитию зимних видов спорта. Сейчас мы находимся на втором этаже ледовой арены. В будущем здесь появится просторный спортивный зал для тренировок спортсменов. Сейчас же мы можем увидеть части вентиляционной системы, монтаж которой будет уже в ближайшее время. Проектом предусмотрено 2 полноразмерных катка. Один будет использоваться для тренировочного процесса и различных мероприятий, а второй для проведения игр и соревнований федерального уровня с трибунами более 500 зрителей. О том, на каком этапе строительства находится сейчас большая ледовая арена, нам рассказал начальник участка Щервани Кусиев. Большой каток, он с трибунами для зрителей, представляет собой каток размером 56 на 26. Есть еще малый каток, который без зрителей, тренировочный. Там тоже сейчас начинается работа по монтажу конструкции ледового поля. Уже завершено возведение каркаса зданий. Сейчас специалисты ведут монтаж инженерных систем, электроводоснабжения и канализации. Параллельно продолжаются работы по установке вентиляции, внутренней отделки помещения и кровельные работы на среднем блоке. В данный момент холодильник другое оборудование, турбонщик, бухкет, сварочный дело. Я каток В комплексе предусмотрены просторный вестибюль, спортивный магазин, раздевалки с душевыми и медицинский кабинет. На втором этаже разместятся кафе, залы общей физической подготовки и хореографии. Кроме того, проектом предусмотрены технические подполья и современные системы охлаждения льда. Все, чтобы арена работала бесперебойно. Арена находится на постоянном контроле заместителя председателя правительства Чеченской Республики, министра по физической культуре и спорту Ахмата Кадырова. Спортивный объект возводится в рамках соглашения между региональным общественным фондом имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова и организацией «Газпром» социальной инициативы, подписанного на Кавказском инвестиционном форуме. Ребят Гайтиева, Адлан Хусаинов, Руслан Магомадов. Вести, Чеченская Республика. В Первой Грозненской математической школе имени Хамзата Ибрагимова начал работу шахматный клуб 5449. Первый в республике подобный проект на базе общеобразовательного учреждения. Шахматное движение в этом учебном заведении существует с 2015 года и за это время подготовило целую плеяду чемпионов республики и международных соревнований. С открытием нового клуба возможности для тренировок стали доступнее. Теперь заниматься могут школьники с 1 по 11 класс со всего города. График занятий 3 раза в неделю, 2 очных урока и 1 онлайн. Торжественный старт работы клуба ознаменовался награждением победителей 4-го кубка математической школы по шахматам. Шахматы, современная когнитивная психология, шахматы часто приводятся как эталон развития мышления. Поэтому даже многие люди не подразумевают, не понимают, насколько важным и полезным делом вы занимаетесь. Но об этом нужно всегда говорить. Я желаю вам удачи, успехов. На этом у меня все. Еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами была Лариса Шамаева. До новых встреч в эфире.